Восточный ветер, вдохновение пронзает сердце, разум, дух. Прекрасны все твои видения. Здесь солнце начинает круг. Восточный ветер, миг рождения. Восточный ветер, миг любви. Подарок твой, душе прозрение и солнце яркой красоты. В объятиях трепетных Востока все начинает вновь цвести. Ты — ветер нежного Востока, огонь любви всегда неси. Здравствуйте, о прекраснейшие из прекрасных гостей этого удивительного дома культуры. Да продлятся на века годы его эксплуатации. Позвольте представиться. Я Фатима, хозяйка сегодняшнего праздника. Хочу вас попросить, приготовьте самые теплые пожелания и самые трепетные чувства. Запаситесь терпением. Не стесняйтесь выразить доброе отношение друг к другу и к выступающим. Не экономьте сил на аплодисменты, потому что здесь и сейчас будет происходить главное событие этого года – фестиваль «Ветер Востока». Быть может, сей яркий свет затмил мои глаза, но я почему-то не вижу здесь роскошных ковров, драгоценных камней, пуховых подушек с бахромой, не вижу выложенной инкрустации камней и даже бассейна в центре не вижу. Жаль. Что же за чудная принцесса живет в этом дворце? Да тут живет не одна принцесса, а целый гарем прекрасных восточных красавиц. Ой, пусть порадуют они наши очи своим танцем. На сцене студия восточных танцев Павзия, город Медвежьегорск, руководитель Анастасия Умнова.
восточный танец, как утверждают мудрецы, историки, появился на египетской земле, как синтез индийской и египетской культуры. Кочующие индийские цыгане облюбовали вот этот дивный край Египта и обогатили его восточные танцы своими мотивами. Сочетание этих танцевальных культур до сих пор вызывает восхищение и покоряет сердца. Давайте посмотрим, чем же нас удивят красавицы группы восточного танца «Мираж» Кемского центра культуры и досуга. Руководитель студии Елена Кирюхина. Как-то зябко мне стало, что-то потянуло холодом. Ветер северный. Ой. Но от таких танцев становится очень тепло на душе и даже жарко. Я думаю, градус настроения в зале у нас явно поднимается. Какое приятное чувство от знакомства с северными девами. Зато как они танцуют, совсем по-южному. Могу сказать о чудеснейших зрителей, что для всех и вообще все женщины, они волшебницы, феи, постоянно творящие какие-то чудеса. Волшебница, ты в небо синей птицей, и каждый взмах крыла неповторим. Какое счастье женщине родиться и быть волшебницей даже до седин. Красивейший танец
нам преподносят участницы студии восточного танца «Мансура» Центра культуры и досуга города Кондабага. Руководитель Виктория Григорьева. Встречайте!